Пситтакозавр, динозавр-попугай. Пситтакозавр — замудренное название, не так ли? Но это еще не все сюрпризы от этой древней рептилии. Чем еще сможет удивить нас этот динозавр, давайте узнаем. Другое название пситтакозавра — ящер-попугай. Посмотрев на смоделированную учеными на основе останков картинку этой древней рептилии, вы поймете, что назвали животное так вовсе нельзя. Современная классификация причисляет пситтакозавров к отряду птицетазовых. Для этого животного были характерны некоторые признаки всем нам знакомых птиц: округлая голова и мощный клюв. Возможно, пситтакозавр был одной из переходных форм от рептилий к птицам и предкам попугаев. Кто знает, не будем строить догадок, но лучше рассмотрим это животное поближе. Первые останки пситтакозавра были найдены в Монголии. С тех пор эталоном для определения всех пситтакозавров считается пситтакозавр монгольский, Psittacosauros mongoliensis. Данный вид ввел в научную классификацию палеонтолог по имени Генри Осборн в далеком 1923 году. По оценкам палеонтологов, этот вид динозавров обитал на планете Земля в начале мелового периода, более 100 миллионов лет назад. Основной территорией проживания пситтакозавров были современные Монголия, Таиланд, Россия и Китай. Учеными были обнаружены отлично сохранившиеся останки этой древней рептилии — Neomongoliensis gabriensis. На сегодняшний день выделено целых 11 видов представителей пситтакозавров: Psittacosauros mongoliensis, типовой Ardachensis, Japanensis, Xinjiangensis, Mazangshanaensis, Marylingensis, Siniensis, Sibiricus, российский, Исатояракий, тайландский. Таким образом, пситтакозавры стали рекордсменами среди остальных себе подобных рептилий по обнаруженному видовому разнообразию в пределах одного рода. Размеры пситтакозавров не отличались величиной: в длину тело вырастало до 2 метров, масса около 20 килограммов, а рост всего 70 сантиметров. Передвигаться пситтакозавры могли как на 2, так и на 4 конечностях. Строение черепа этих рептилий было коротким и широким, особое внимание к себе привлекал клюв мощный и основательный. У некоторых видов на голове были различные выросты, наподобие маленьких рожков. Хвост имел среднюю величину, а тело – плотную конституцию. Особое внимание заслуживает кожный покров этого вымершего животного. По отпечаткам, найденным на территории Китая, можно судить, что вся поверхность тела пситтакозавра была покрыта чешуей. На верхней части хвоста имелись некие выросты, наподобие щетины, расположенные вдоль. Это позволяет палеонтологам сделать заявление о том, что пситтакозавры обладали протоперьями, то есть некими образованиями, напоминавшими перья современных птиц. Конечно, они были более жесткими и не такими роскошными, как у нынешних попугаев. Например, также есть гипотеза о том, что ящер-попугай обладал разноцветной чешуей. Питались пситтакозавры, предположительно, невысокими растениями или семенами. Для улучшения пищеварительного процесса эти древние рептилии глотали камни. Совсем как это делают многие современные птицы. Ну чем не еще один довод в пользу того, что пситтакозавры и есть переходная форма. Многие ученые считают, что пситтакозавры жили стаями и паслись в лесах и на равнинных территориях. Важную роль в их жизнедеятельности играла вода. Небольшие по размерам пситтакозавры имели природных врагов, об этом свидетельствует находка, обнаруженная в Китае. Среди останков Триканодонта репиномама, древнего млекопитающего, в его брюшной полости находился скелет пситтакозавра. Это открытие было явным доказательством и примером древней охоты млекопитающих на рептилий.
но трихинодонты не были единственными врагами пситтакозавров. Любителями поохотиться на ящеров-попугаев были тираннозавриды, тродонтиды, компсогнатиды и дромеозавриды, и это только на суше. Кроме того, с воздуха на них постоянно хищно поглядывали птерозавры, а у воды подстерегали различные крокодиломорфы. Такая вот нелегкая жизнь была у древних попугаеобразных ящеров.